Ты проверял погоду? Погоду не проверял. Мороз есть? Не-а. Может, маленький где был, но машина что-то блестит, как будто нет мороза. Ой, какое небо красивое. Сегодня, между прочим, кстати. Красивое. Давай, пока. Я телефон забыл. Где он? Вот тут. Подожди. Тимоха, а ты ж тебе папа как-то говорил напрямую там идти. Там, мама, дорога размытая. Да. Ну там быстрее? Я ж смотрел там. Ай, прям ты хочешь туда идти. Угу. Все, давай, пока. Надо... Хочу переставить одну полку, потому что банки не влазят. О, положила. Ладно, эти закрытые я это положила. А вот эти уже помидоры уже портятся, хотя очень вкусные. Сейчас помутнели, надо срочно прятать. И огурцы помутнеют открытые, так что сейчас переставлю полочку. Так, на подзарядку телефон поставить. Всем привет, доброе утро. Вот так-то лучше поставила. И красота. Что, птички, вас сегодня опять надо чистить, да? Опять кормить, чистить, моются, чистятся с утра. Процедуры у них. Клювиком работают. Да? Я такая захожу на кухню и думаю, что так светло, я же свет не включала. А здесь вот какая красота. Вот, смотрите. Здесь просто вот небо, да. А здесь вот что делается. Какая красота. Да. О. Как красиво. И оно туда прям за дом. И во все окна. Вот. Чудеса природы. Ну здорово же, да? Так бы стоял и любовался. Угу. Поставила водичку, промыла уже рис. Буду отваривать рис на голубцы. Короче, подготовлю все. Когда я сделаю их, конечно, не знаю, но уже начало есть. Достала фарш там, пусть размораживается потихоньку. И так решила наделать и натушить голубцов, и решила и заморозить, чтобы вот потом с морозилки достал и приготовил, когда дети где-то или муж приедет. А вот небо, небо уже вот какое. Все, уже такой красоты нет. Все, обычное небо. Красота ушла. У нас утро без 29, и я решила, отварю рис, достала фаршик. Сейчас приготовлю, заготовочки сделаю, пока туда-сюда, пока оно будет размораживаться. Другими делами буду заниматься. Так что всем хорошего дня, друзья, и хорошего настроения. Минуток 5-7 варю рис на большом огне, прям на большом. Вот у меня он еще сырой. Я его сейчас выключаю.
выключаю. И все, и закрываю крышкой. Он немножко проварился, но он еще сырой. И все, пусть стоит, набухает. И я что-то, цветочки свои, здесь вот сухое обломала. Думаю, полюбуюсь ими. И что я заметила? Этот листики вот пускает. Здесь не будет он цвести. Этот цветет, но вот тут такие прикольненькие какие-то. Не знаю. Смотрю на этот, думаю, когда ты будешь цвести. Вглядываюсь. А здесь стрелка. Ох. Это также цветет. Сюда пришла. И здесь стрелка, хотя они самые первые цвели. По второму кругу будут зацветать орхидейки мои. Ай, красавцы. Цветочки, красавчики. Вот этот только, говорю. Ну, может, попозже. И получится у меня в этом году все орхидеи цвели. Здорово. Я такая радая. Да, я их люблю, и они меня любят. Да-да-да. Ну что, все, ухожу с кухни. Пошла помою голову. То все, кроватки пристилаю. День начался. И солнышко выходит, кстати, между прочим, где-то там. Но все измениться может в один момент. Все, пошла приводить себя в порядок. Ой, выходила на улицу, так прохладненько, ветер, конечно, большой. Это что-то. Комментарии читаю уже 2 дня подряд. Елена, привет, угомонись, дорогая. У меня все в порядке, психолог ты. Я бы сказала, какой. Не в Е. Самой все плохо, ко мне лезет. С какими-то нравоучениями, что у меня все так плохо, я ей завидую. Это кошмар. Как это я тебе завидую, если я тебя знать не знаю? Заметь, это ты на моем канале, а не я на твоем, да? Не дождешься, у меня все хорошо и будет все хорошо. А если ты несчастная, я же здесь ни при чем. Я же здесь ни капельки не виновата. Сидишь там, да, заняться нечем, все так плохо. Ой, и свою грусть, тоску на меня хочешь перевести, не получится. Ой, блин, не могу. Какие люди есть на свете неадекватные. То есть она мне будет писать всякую ерунду, а если я буду отвечать так же, как она, значит, я ж такая вся плохая. Где моя лопатка? Что-то я ее потеряла. Ну, значит, я уже вся такая плохая, прям не могу. А она такая вся красотка, красоточка. Угомонись. Я к тебе не лезу, ты ко мне не лезь. А хотя можешь писать. Я хоть поржу. Еще веселее будет. Не могу найти лопатку. Это ж куда-то... А, наверное, я сюда положила. Точно. Это ж как человек умеет придумывать. Наверное, достала ты всех дома, да, своими нравоучениями доколебалась до меня. Ну ничего ж не изменится, как я была счастливая, так и буду. Что ты думаешь, мне настроение испортишь? Да не, нифига. Вкусненькая. Так захотелось картошки жареной, думаю, хоть немножечко, хоть чуть-чуть пожарю. Вкусняшка. Вкусняшечка. С пригарочками. Ой, как сейчас наемся с молочком. Хочу молока и картошки. А я вот думаю, мне одевать это, как его, Кого? жилетку. Поправила. Может, одеть, какой-то ветер такой. Там ветер же. Мы с Тимохой едем на на деревню. Ну, я видела такие капли. Шкаф вообще здоровый. Здоровый. Все, иди обувайся. Больше, чем у меня. Тоже буду обуваться. Все, иди. 3:30. Тимоха сегодня раньше пришел. Едем на деревню. Пока я обулась, уже Тимоха в машине.
Ты уже сидишь, да? Да, Ой, я уже сидит. ты уже сидишь. Ты ее стирала? Ой. Кнопочку. Стирала. 13 градусов, между прочим. Приехали. Что За ритуал. Как всегда, мусор по пути. Ну, что значит мусорка? Далековато. Да. У меня тут конфетки. Все? Садись, пассажир. Ну, то значит и сиди. Я пошла одна. Я быстренько пойду схожу. А, блин, мне еще надо в ту сторону идти, ну ладно. Ага. Что ты с ногой сделал? Ударил. Давай мне сумочку. Да. Пошла я еще в одно место схожу, жди. Забрала заказик. Закрывай дверь. Не холоди дом. Ой, справилась так долго. Я думала, после обеда никакой очереди, а тут даже Тимоха не звонил ни разу. Сидит, ждет меня. Ого. Ой, куда, на высокое Нет. заберешь? Ну ты, я тебе в машину положу, а Так. ты его заведешь. 4:14. Ого, долго я Ну. была. Все, поехали. Документы взяла. Ой, ты чудо. Подождите, дайте я документы положу. Садитесь. Поехали, Тимоха, завезу тебя до бабушки. Все закрыли, точно все двери позакрывал. А ключ забрал? Да. Пока. Давай сумку. А, сумку еще. Ничего не забыл? Так, ключи мне положил на место, да? Все, давай, пока. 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 Да, я уже дома. Время 6:36. У нас уже стемнело. Я только приехала. Только радиус ФМ обязательно возьмите с О, собой. Но вы же согласитесь, Лягушка что с нами путешественница намного вернулась интереснее. без Тимофейки. Я Магитал, Джекса Джонса и Fireboy DML поставлю совсем скоро. Опля. Все, можно идти домой. Вот так. Куда закрываешься? Закрывается дверь, хочет меня прихлопнуть. Я сегодня одна дома. Эти опять колеи. Вроде бы стало нормально. Домой, домой, пора домой. Тимошика завезла. Кое-какие документы в Радевичах взяла. И приобрела кое-что. И кое-что приобрела. Блин, это на наволочки, на подушки. А это такой пуфик. Сейчас достанем, посмотрим. В опилках. Прям в опилках. Ну, какой цвет не такой на камере. А это цвет пудровый. А он на камере совсем не пудровый. Это мне в комнату. Пуфичек такой. У меня шторы будут. Похоже, такого плана. Тоже пудровые. Вот. И пуфик пудровый. Сейчас я его туда занесу. Посмотрю, как он там смотрится. Ой, как в доме так жарко. Так жарко. И наволочки. 2 штучки. Пуфик. А, я же убираю. А это ставлю. Сейчас сяду. О, вообще шикарно. Так, классно. Он чуть ниже, чем табуреточка. Чуть ниже. Ну, не видно. Ну, как-то так удобно. И вот такая у меня покупка. На ножках все. Такая красота. Сочетание классное. Пудровый с серым, с белым. Вообще шикарно. Мне нравится.
Еще шторки такого плана. И будет у меня даже наволочка, эта подушечка такая пудровая, да. И будет у меня 3 цвета: серый, пудровый и белый. Клево. Вот так. Хорошо, что я серый не заказала. У меня уже серый стол здесь есть. Ой, красота! Очередная моя такая покупочка. И вот такие наволочки. Чехлы для декоративной подушки. Цвет опять же не такой. Это слоновая кость. Немножко темнее. А тут серая какая-то. Не, она не серая. Нету цвета. Как ни крути. У меня подушка была, а наволочки не было. И вот заказала две штучки. Красиво, правда? Слоновая кость. Типа вот так. Ну, взаменку будет или еще одну подушку. Просто это приобрету. Наволочка это 50 на 70. Угу. 50 на 70. По-моему, у меня в Радевичах нету такой подушки больше. Это 100% полиэстер. Короче, такое качество, типа как шторы мои в зале. Хорошие. Хорошие. Давится. Вот так. Такие 2 наволочки. И такой пуфик. О, уже темнее на камере. Он чуть-чуть ярче. А здесь наоборот ярче, а на самом деле темнее. Больше так под бежевый. Все. Тимохи нету, одна. Я собиралась голубцы, называется, делать. Наделала я голубцов. Сейчас посмотрю, что у меня капуста разморозилась. Или нет. Ах, и ветер. Вообще шумит кошмар. Уберу, если что, в холодильник. Уже завтра с утра буду делать голубцы, наверное. Между прочим, Краснодар что-то там сделано в Краснодаре. Производитель. Ага, где-то я видела. А вот Россия, город Краснодар. Это спрячу. Если куплю подушку, значит куплю. Если нет, будет взаменку. Специально 2 заказывала. В доме жарко. О, вся мокрая. 21 градус. Котел натопил. Ну что, так как я одна, чего-нибудь перекушу. Уберу там, посмотрю в холодильник то, что у меня разморозилось. Чтобы не испортилось. А может, еще и не разморозилось толком. И такие вот дела. Мужу позвонить надо будет. Буду балдеть, лежать. Что делать? Время у нас 7 часов. А, еще и голубцы можно было бы крутить. Ну, я посмотрю. Может, да, а может и нет. Ветер, конечно, у нас. Дождь, что ли, начинается. Ветер ужасный. Шумит прям. На улицу выйдешь, как-то не так, кажется, шумит. А вот когда в доме... Ой, все повключала. Вот когда в доме, это капец. Такая тишина и так... Просто прям вьюга как будто. Капуста почти размерзлась. Фарш также. Сейчас я его сложу в мисочку. С пакетиков подостаю. Капусту, все, водичку солью. Рис тоже спрячу. И завтра буду все-таки делать голубцы. Сегодня уже не хочу. Пока поездила туда-сюда и как-то подустала. Хоть и ничего и не делала. Вот такие, друзья, дела. Работы не видно, а устала. Есть немного. О, шумит. Скоро подушку можно будет делать с перьев, да? А, сколько перышек. А еще же здесь сколько. Ух, линяют и линяют, линяют и линяют. Пойду мыть, вытрясать все это дело. Здесь у нас, да,
Здесь у нас плоховато, света мало, конечно. Только 3 лампочки подсветка, а люстры нету, а люстры еще нету. Побежала все это убирать. Все, товарищи, будьте здоровы. Все поубирала. Ой, кажется, всего лишь попугаи. А сколько с ними труда. Сколько у них вечно уборки. Это я не жалуюсь, это я так. Кто хочет попугайчиков себе завести. Кто хочет попугайчиков, если желает попугайчиков, пусть будет готов. О, один там есть, другой там. К уборочке. Проголодались. Здесь водичку сменила, здесь водичку сменила. Все. Пока свет вам не выключаю, кушайте. Потом уже выключу свет. А я уже помылась, перекусила, все убрала в морозилку свои будущие голубцы. И думаю, ой, надо выглянуть, что у нас здесь творится. И у нас вот такой дождь. Не видно, наверное, но слышно. И ветер большой. Вовремя я, конечно, приехала домой. Да, вот это да, погодка. Ой, убегаю домой. В доме тепло, красота. Так что, друзья, на этом я ролик буду заканчивать. Бегу в тепло следующего влога. И всем пока-пока.